Вы видите какую-то связь между тем, что сразу после вашего увольнения вам пришла повестка в армию? Так связь самая прямая, если до этого я подписал контракт и ожидал военкомат, ждал уже контракт с подписания, должен был подписать командующих сухопутных войск. И тут резко, не дожидаясь контракта, уже меня срочно отправляют по мобилизации. Тут, я думаю, те, кто будет смотреть, они уже давно сделали выводы, и это не секрет по чьей просьбе это все организовано. А еще один из моментов, я думаю, в том, что я все-таки представитель, руководитель секретариата блока Петра Порошенко. И многие регионалы сейчас рвутся в то, чтобы расставить в сильных партийных организациях своих людей. Я думаю, это как раз один из механизмов, чтобы это реализовать. Поскольку э, то время, пока я занимался этой работой, я не давал возможности людям старой команды, э, заангажированным людям, да, которые пройти в новую политическую силу данную, в данном случае, то сейчас, я думаю, это может и активизироваться. Но ну, опять же, это все будет зависеть от людей, которые сейчас будут заниматься этой всей работой.